Филиппа Валерия, 7 лет. Город Муравьенко. На конкурс дети читают стихи. Александр Сергеевич Пушкин. Лукоморье. Лукоморье, дуб зеленый, золотая цепь над дубом. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песни заводит, налево сказки говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невиданных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Там лес и дом, видение полный. Там на заре прихлынут волны, навет песчаный и пустой. Там 30 видений прекрасных, чередой и свод выходят ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом принят грозного царем. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, как дун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступор бабы-югой идет, придет сама собой. Там царь Кощей на златом чахнет, там русский дух, там русью пахнет. И я там был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел и кот ученый. Свои он сказки говорил.